Бабушка ветеран тыла, но она была в то время, как сказать, молодой, ребенком. И она вот помогала, ну как в войне помогали же все, вот так. У меня отец воевал, Корнилов Дмитрий Романович, 17-го года рождения, с Алекминского района он, села Кыллах. Он воевал в финско-японской 39-м, а оттуда сразу вот в Великую Отечественную войну. И там его ранило в 41-м году в конце. А потом комиссовали, в Иркутске лежал целый год в госпитале. Стародубцев Василий. Он с Алтайского края, сам родом, погиб молодым парнем, ему всего было 25 лет. Это брат моей свекрови. Вот. И мы сейчас по интернету нашли, где он захоронен, и обязательно отдадим дань, почтим его могилу, посетить хотим. Захоронен под Сталинградом. Ага, погиб в Сталинградской битве. Дедушка был, подвигов я не знаю, но захоронен он в общей могиле. Под Новгородом где-то там. У меня старший брат участвовал, раньше трактористом работал, поэтому на танке работал. Больших данных нет, мы его не могли найти. Рижево работал председателем колхоза 41-го года, а в 43-м году его перезвали, и он сразу умер, пропал в вечность. У меня два деда воевало. Один дед Зарубин Иван Трофимович, он в блокаде Ленинграда погиб, не вернулся с войны, он там захоронен. Мы ездим туда на мемориалы, вот как раз к 70-летию ездили. А второй дед Зарубин Павел Михайлович, он в освобождении Москвы. Но он вернулся живым, правда, сейчас его тоже уже нет, потому что он погиб уже после войны. Отца брат воевал, Шабалин Сергей Дмитриевич. Знаю, что они дошли с женой до Берлина. У нас даже фотографии есть. В Берлине они стоят в военной форме. А так, потому что все родственники уже умерли. Завтра вы планируете посетить? Да, бессмертный полк идем. Все идем, каждый год. Я работаю сейчас учителем, это мой класс 8 В. У нас только что прошел классный час, посвященный Дню Победы. И сейчас это у нас стало традицией, мы уже 3-й год подряд, 8 мая, каждый год ходим, возлагаем цветы к вечному огню.